Мир снова сотрясают катастрофы. В Португалии ужасная трагедия. Фуникулер «Глория» сошел с рельсов и врезался в здание, унеся жизни людей. В Японии сразу два удара стихии, масштабное наводнение и внезапное извержение вулкана Синмаэдака. А в Мексике ураган Лорена накрыл туристические зоны, затопив отели и аэропорт и заставив тысячи людей эвакуироваться. Обо всем этом в сегодняшнем выпуске «Горизонт событий». Приветствую вас, друзья! 3 сентября в Лиссабоне произошла трагедия. Вагон знаменитого фуникулера «Глория» сошел с рельсов и на высокой скорости врезался в здание, что привело к гибели не менее 15 человек и ранению 18 других. Спасательные службы, прибывшие на место происшествия, принялись оперативно извлекать людей из-под завалов, но, несмотря на их усилия, 3 пассажиров скончались от полученных травм, а десятки получили травмы различной степени тяжести. Среди погибших есть иностранные граждане. Авария произошла на спуске. По предварительным данным, оборвался трос, что привело к потере контроля над вагоном, и он на огромной скорости врезался в стену здания на повороте. Второй вагон, шедший параллельно, сильно тряхнуло, и пассажиры в панике повыпрыгивали из него. Элевадор да Глория, открытый в 1885 году, является одной из визитных карточек города и признан национальным памятником Португалии в 2002 году. Аутентичное транспортное средство стало популярным туристическим направлением Лиссабона за свой винтажный внешний вид, а также благодаря маршруту, проходящему по самому центру португальской столицы. Мэр Лиссабона Карлос Моэдаш объявил 3-дневный траур в городе, а правительство Португалии – национальный день траура 4 сентября. Компания Кирис, управляющая фуникулером, приостановила работу всех подобных транспортных средств для проверки безопасности. После ливня 1 сентября Череповец до сих пор остается подтопленным. В тот день после мощного циклона, вызвавшего аномальный ливень, выпало 85 мм осадков, 155% от месячной нормы, что стало рекордным показателем для города по данным Гидрометцентра России. В результате оказались затоплены культурный центр, пивзавод, гаражи, склады, коммерческие помещения и предприятия «Маштрейд», а также школа номер 10 и привокзальная площадь. Уровень воды в некоторых местах достигал 1,5 метров, дорогостоящее оборудование оказалось под водой. По состоянию на 3 сентября вода частично отступила, но низины, включая гаражи на улице Гоголя и коммерческие помещения, остаются подтопленными. Владельцы сообщают, что вода уходит медленно, и откачивать ее некуда из-за отсутствия ливневой системы. У берегов провинции Зонгулдак на севере Турции в Черном море произошел инцидент с новой роскошной яхтой Dolce Vita. Яхта была спущена на воду в ходе церемонии, после чего экипаж из 4 человек вышел в море на пробный рейс. По словам очевидцев, через несколько минут после отплытия судна начало сильно крениться, а затем опрокинулось и затонуло. Спасатели береговой охраны Турции прибыли на место в течение 10 минут и эвакуировали всех 4 членов экипажа. Страховые компании и судовладелец расследуют причины инцидента. Предварительно, проблема могла возникнуть из-за конструктивных ошибок, дефектов в системе стабилизации или неправильного балласта. Друзья, если вас тоже не оставляют равнодушными такие события, поддержите видео лайком и подпишитесь на канал. Напишите в комментариях, что происходит в вашем регионе. Мощный дождевой фронт, подпитываемый теплым воздухом из Японского моря, обрушился на Северную Японию. В Дзёэцу, прибрежном городе с населением около 190 тысяч человек, интенсивные осадки вызвали стремительный подъем воды. Затопления охватили центральные улицы, включая районы у реки Синана, где уровень воды достигал отметки от 50 до 100 сантиметров. По данным японского метеорологического агентства, наводнение затронуло жилые кварталы, школы и коммерческие зоны. Пострадали около 2000 домов. Транспортный хаос парализовал город, поезда и автобусы ходят с задержками, несколько мостов закрыты из-за угрозы обрушения.
В горных районах префектуры зафиксированы локальные оползни. Губернатор префектуры Ниигата объявил чрезвычайное положение. Более 500 спасателей эвакуируют жителей и ведут откачку воды из затопленных зон. Для пострадавших в школах и общественных зданиях развернуты эвакуационные центры. «3 сентября вулкан Синмаэдаке, входящий в вулканический комплекс Кирисима на японском острове Кусю, пережил мощное извержение. Извержение началось в 13 часов. Вулкан выбросил столб пепла и газов на высоту 2300 метров. По данным японского метеорологического агентства, пепел распространился на юго-запад, достигнув районов префектур Кагосима и Миядзаки, где зафиксировано небольшое выпадение пепла. К 13 часам 42 минутам активность внезапно прекратилась, и вулкан вернулся к относительно спокойному состоянию. Тем не менее, сейсмическая активность в районе вулкана остается повышенной. По данным японского метеорологического агентства, это один из самых интенсивных эпизодов активности вулкана в 2025 году. Уровень тревоги остается на 3-й отметке, действует запрет на приближение к кратеру вулкана ближе, чем на 3 километра. Аэропорт Кагосима временно ограничил работу, но к вечеру 3 сентября полеты возобновились в полном объеме. Вчера во внутренней Монголии, в Китае, прошел торнадо, который обрушился на вулканический геопарк Улан-Хада вблизи города Уланчаб. Торнадо продолжался около 20 минут и привел к повреждению нескольких автомобилей, столбов электропередач и временных построек. Пострадали также кукурузные поля. По данным китайского метеорологического центра, торнадо сформировался под мини-суперячейкой с высокой базы облаков, что является редкостью для региона. Метеорологи предупреждают о возможности возникновения повторных вихрей в северных районах внутренней Монголии до 5 сентября, а также сильном ветре со скоростью до 30-40 метров в секунду и возможной пыльной бурей на его фоне. Мексика за последние дни столкнулась с серией экстремальных погодных явлений. 2 сентября сильные дожди обрушились на штат Мехико, вызвав локальные наводнения и превратив несколько дорог в бурные реки. По данным Национальной комиссии по воде, за сутки в разных районах выпало от 70 до 100 мм осадков, что превысило месячную норму и привело к переполнению ливневых систем. Больше всего пострадал муниципалитет Экатепек-де-Морелос, где улицы, такие как Авенида Централь и виадук Торреа-де-ла-Пиедад, затопило на глубину 30-50 см, а в низинах и вовсе до 1 метра. Спасатели провели около 50 операций по эвакуации, во время которых были спасены несколько семей с детьми из затопленных домов. В соседних районах, таких как Низауалькайот-Личалка, подтоплены жилые комплексы и рынки, вода проникла в подвалы и на первые этажи. По предварительным данным, пострадало более 200 домов и 150 автомобилей, в 5000 домохозяйств из-за коротких замыканий пропало электроснабжение. Власти ввели красный уровень тревоги, мобилизовали 200 спасателей и коммунальные службы, направив их на откачку воды. «3 сентября ураган Лорена обрушился на побережье Баха-Калифорния-Сур, в 195 километров к юго-юго-западу от Кабо-Сан-Лукаса. По данным Национального центра ураганов США, шторм принес 100-150 мм осадков, вызвав сильное наводнение и угрозу оползней в туристическом центре. Уровень воды в низинах достиг 1-1,5 метров, затопив улицы, отели и аэропорт Лос-Кабос, где было задержано более 50 рейсов. В Кабо-Сан-Лукасе эвакуировали 5000 жителей из прибрежных зон, школы и офисы закрыты до 5 сентября. Метеорологи предупреждают о продолжении дождей, прогнозируется 125-250 мм осадков до пятницы с максимумом 380 мм в горах, что может вызвать сильные оползни и селевые потоки. Тропический циклон Кика в Тихом океане усилился до урагана 4-й категории опасности. Скорость ветра в эпицентре циклона достигает 210 км в час.
Сейчас циклон Кика движется в западном направлении в сторону Гавайских островов, от которых его разделяет около 2500 километров. На этих кадрах последствия прохождения торнадо 2 сентября в коммуне Гуэнна во французском департаменте Морбиан, который за считанные минуты нанес значительный ущерб нескольким деревням. Предварительная оценка указывает на торнадо по шкале Фудзиты EF0 и EF1 со скоростью ветра от 104 до 137 км в час. Путь атмосферного вихря составил около 8 километров, он повредил около 13 жилых домов, фермы и инфраструктуру. По предварительным данным, пострадали 3 человека, но обошлось без жертв. Местные власти объявили чрезвычайное положение, жители нескольких семей временно были эвакуированы. Это один из самых разрушительных торнадо в Британии за последние годы. В Эквадоре произошло землетрясение магнитудой 5,3, очаг которого залегал на глубине 163 километра. Эпицентр находился в провинции Морона-Сантьяго, в 15 километрах к юго-западу от города Пуйо, в 22 километрах к северо-западу от города Палора. По данным Геологической службы США, толчки ощущались в нескольких провинциях, но, благодаря значительной глубине, не вызвали серьезных разрушений. По шкале Меркалли интенсивность толчков в эпицентре оценивается как слабая, ощущалось покачивание зданий, осветительных приборов. Пострадавших нет. Жители Ленинградской области стали свидетелями завораживающего яркого северного сияния, которое окрасило ночное небо над Ладожским озером в зеленые, фиолетовые и розовые тона. Это зрелище, обычно видимое в арктических широтах, спустилось южнее благодаря геомагнитной буре, вызванной вспышкой на Солнце. Очевидцы в районе озера делились фото и видео в социальных сетях, где сияние отражалось в спокойных водах Ладоги, создавая сказочную картину. Друзья, на этом наш выпуск завершен. Будем рады видеть вас снова. Подписывайтесь и до встречи завтра в новом выпуске.